с тем, что я приготовила сегодня, а с тем, что мы посмотрим, как вы сегодня провели сегодняшний день. Да, сначала э, хочу спросить у вас, как вы себя чувствуете? Какие у вас сегодня уже ожидания и впечатления от этого дня? Вы устали? Вы, возможно, получили что-то новое, узнали, или еще не узнали? Узнать. Если у вас есть вопросы, можете задавать. Как в а? с едем в Славск на выходные, поехали с нами. Я говорю, едем в Славск на выходные, поехали с нами. Я, к сожалению, завтра, после завтра занятия, я учусь в бизнес-школе, Сегодня вот у вас пока ради вас. Сегодня у меня целый блок по лидерству, но я сегодня здесь, потому что мне кажется, что это более важно. Надеюсь, что это будет также полезно для вас, как и для меня. Потому что знакомство с каждым человеком – это новые эмоции, это новые возможности. Открывайте эти возможности. Сейчас я хочу немножко с вами поиграть, потому что вы сегодня целый день сидите, выходите только на кофе-брейки. А простой такой конкурс, потому что мы говорим всегда нашим клиентам, не теряйте партнера, упускайте возможность познакомиться с каждым человеком лично и узнать, чем он может быть вам полезен. Может быть, не сегодня, может быть завтра, послезавтра, после послезавтра, но например, я, или вот только Ларина, да, или кто угодно из наших, кто сегодня выступал, поэтому хочу провести конкурс. Я хочу дать вам возможность заработать 50 до 20 гривен. Что мы будем делать? Меня интересует, кто из вас забрал больше свой визиток сегодня. С каким количеством людей вам удалось с ними познакомиться и сколько визитов вы собрали. Доставайте, не стесняйтесь, считайте, у меня 253, два приза. А я потом расскажу, что делать, чтобы увеличить количество визитов и как знакомиться. Количество немножко... денег. Так, количество денег. Шесть. Так, тут есть шесть, у кого больше? Доставайте, считайте, не стесняйтесь, это же Ну, практикуемся. Три, хорошо. Четыре. У меня две, а за 30 ходок. у нас есть hr свой личный. Что мы делаем? Естественно, что мы печатаем большое количество своих визиток, потому сейчас я всем расскажу, что мы, у была всех моя визитка. Меня, меня можно добавить в Facebook, в LinkedIn, Я есть во всех сетях, возможно, невозможно. Да? Вы, пожалуйста, передавайте дальше. Кому не хватит, у меня еще есть. Я еще да, Вот, а теперь вопрос. Я думаю, что вы попробуете с этой Вы подходите к человеку, с ним работать свои визитки. Вы визитки, вы постоянно делаете. А Он говорит, у меня нет визитки. Она в машине, дома, друга, Вы же опытный. Поэтому я принесла заготовку, которую надеюсь, вы здесь вы использовать дальше. Это визитки. Это очень простой инструмент. Человек, даже если он, может быть, не хочет с вами знакомиться, ему придется, потому что вы даете ему пустую визитку, говорите, я специально для этого приготовлю. И он с удовольствием ее закон. Поэтому вы можете взять себе базы визитки. Кто хочет, вы можете заполнить, оставить это как Если вы можете заполнить со мной. Да, можно Давайте дальше. Я надеюсь, что эти такие маленькие штучки помогут вам расширять вашу сеть контактов. Потому что сейчас мы будем говорить о партнерах. Партнеры это ваше все. Это возможность для вашего бизнеса, это возможность для развития, для роста. Что касается меня, я являюсь узелом äh, директором и также управляющим партнером СМНК, параллельно работаю вторая компания, это пиар-агентство, компания СИСОН Украина. Меня зовут Вита, и как, еще раз говорю, что буду рада, если вы давайте на Facebook, на LinkedIn, в Фотоклассниках, где вы есть, буду рада за вами Итак, зачем вам этот доклад, да? что мы будем сегодня делать? Первое, это ваши ожидания. Мне бы хотелось узнать, что вы ожидаете и чем я могу вам полезны. Информации опыта еще больше. Но я уверена, что эта информация, которая есть у меня, и которую я заготовила, в один вам будет полезна. Да, поэтому мы сегодня будем а, делиться опытом, и вы будете больше спрашивать, я буду отвечать, как это будет полезно. Да, моя цель здесь – это не учить, а делиться опытом, как я уже сказала. Ну и практика. Практика мы уже начали, да? То есть что нибудь какие-то штучки, мелкие детали, но они помогают. А что касается разницы онлайн сетей и онлайн. Сейчас я вам продемонстрирую. Сеть. Мы собрали все в одном месте, в одно время с одной целью. Фактически это даже социальные сети. где вы заходите, вы знаете, кто приедет, эти люди. Зачем они сюда пришли? И вы можете это использовать, потому что социальные сети нельзя прямо так уж сильно переоценить. Да, они делают много, но они не делают все. Личное общение не заменит что. Конечно, социальные сетях, если вы будете правильно знакомиться, правильно дружить, правильно потом там, комментировать и так далее, у вас будет много друзей, и они будут все вам дальше помогать и партнеров. Но самое лучшее, самое мощное, то, что мы за это даже клиентам работаем в социальных сетях, но это все нужно виртуализировать. Обязательно встречайтесь с этими клиентом. Чем регулярнее, тем лучше. Клубы, различные встречи, заседания, все что угодно. Люди будут чувствовать, что вам это интересно. Вы не просто вы зафрендили, и он там 2005 друг. -200, а он действительно самый важный 2000 -200. себя друг. Ну, как у меня в Фейсбуке, у меня уже больше 2000 друзей. Но поверьте, что этих всех людей, практически всех я знаю лично, да, это сложно. Когда я было 500, я еще помню, у кого когда день рождения, кто там чем занимается. Сейчас я уже не помню, есть уже ассистенты, которые этим занимаются. А, да, но, но я лично с ними не знаком. Да. Теперь, а, хочу спросить у вас, как вы сейчас ищете партнеров, что вы делаете? Ну, давайте, например, вы... Кто сюда пришел за партнером? Да, рассказывайте. Я вот сижу с вами и слушаю, я хочу с вами партнерство. Что делаем мы? Дальше еще рассказывать. У нас есть масса возможностей для партнерства для вас, возможно. У нас есть социальные сети B2B, это профессиональные социальные сети. Они очень закрыты, это нишевые социальные сети для HR, для для пиарщиков. Для... У нас есть бизнес сеть бизнес people. Все эти сети, это B2B сегмент, где вы заходите, у вас есть какая-то услуга, и вам предлагают проверенную другую услугу. Возможность знакомиться, ограниченная группа людей, доверие и все остальное. Да? Поэтому мы рекомендуем вам, конечно, социальные сети помогают. Сейчас я покажу, какие сети лучше использовать. Но не упускайте возможности выставок, конференций, познакомились с человеком, присоединили его в социальные сети. Это самый мощный инструмент. Он не забудет, где вы познакомились. И у вас будет обновляемая база контактов. Скажите, что вы подразумеваете по словам партнер? Потому что Давайте вы не мы... можете быть партнером, вы, вы можете, вы... я для вас могу стать клиентом, я не представляю, как я могу быть с вами партнером. Давайте поговорим об этом. Это тоже интересный вопрос. спасибо вам за вопрос, я хотела его задать. Как вы думаете, кто такие партнеры? Давайте накидываем. Как вы думаете, кто это? Ну, бизнеса банду я пожарный э, клиент, и передачи, и он я их партнер. Ага. Это нормально практика. Да. То есть, и а, и, вера, Совершенно Все зависит от того, для чего вы это делаете. Кто такие партнеры, и для чего вы их ищете? Вы ищете для проведения мероприятия? Или вы ищете для того, чтобы они продали какую-то товарную услугу? Или вы ищете для того, чтобы они рассказали, кому-то о вашем товаре, услуге или например, о вашем мероприятии. Возможно, они должны помочь вам найти сотрудников. Это тоже партнеры. Причем эти партнеры могут быть из разных сфер, из разных областей. Каждый раз, когда вы задаете себе вопрос «партнер», это не только деньги, потому что часто люди думают «ага, партнер должен дать денег». Или он должен что-то такое сделать, очень такое важное, и прямо вот он будет, должен быть незаменимым. Нет, может быть много. Берите пример, вот сегодня с Ростислава Чайки, у него очень много партнеров, я уверена, что только комплекс этих партнеров, то, что он с ними со всеми договорился, и они настолько разные, могли ему вот этот ну, проект провести так успешно, потому что это очень важно. Они собрали у него часть, ну, скажем, работы, которую они делают лучше. это вот ну, для вас, почему нет, да? Поэтому партнеры имеется в виду, вы должны, конечно, понимать цель вашу, для чего вы ищете, да, какая и будет роль, кто они будет делать. То есть вы будете им помогать чем конечно, лучше все это бартер. То, что мы предлагаем, вы говорите, вы можете стать даже клиентом. Мы можем с вами работать по банку, потому что, возможно, у вас есть что-то, что нужно мне. Это очень правильные партнерские отношения, потому что, если вы говорите односторонняя связь, это уже не партнерство, это уже больше такое немножко использование. Вы, конечно, можете использовать партнера один раз. Второй раз очень редко, потому что это нечестно. Он это понимает, он это чувствует, он ожидает, я что-то сделал. Ага, значит, я хочу, чтобы что-то было в ответ. Если этого нет, он обидится и скажет, я больше не хочу. поэтому у вас могут партнеры мероприятия. Это могут быть сотрудников, это могут быть партнеры, у которых есть огромнейшие уже информационные порталы, у которых есть то, что вам нужно. И не обязательно это только спонсоры, а которые просто дадут пиво. Потому что найти деньги это легче всего. Найти партнера, у которого есть ваша целевая аудитория, это сложно. То есть вы должны думать, кто еще, кроме вас, может общаться с вашей целевой аудиторией. Может быть, это разные партнеры, да? может быть, они по-разному с этой целевой аудиторией взаимодействуют, чем больше таких партнеров будет, тем лучше для вас и для вашего бизнеса. Теперь вопрос. Как вы уже знакомитесь с партнером? Есть уже партнеры в социальных сетях? Опыт? Где звук? В школе. Все молчат. <преклёв> Я тоже покупку цивников, которые бы были партнерами. До Тот успешно успешный, легче... Это студенты, <преклёвшие> основы, да, скорее всего? А -а -а -а. Студенческие советы? <преклёв> Потому что очень часто, спасибо вам за комментарии, очень часто это проходит на уровне, например, если у вас целевая которые студенты, там очень мощное сообщество да, и лидеры у меня, например, ВКонтакте. Есть целая группа, это студ советы, и лидеры этих студ советов создают эти группы. Если вы что-то делаете для студентов, то легче всего это не ходить всем этим тысячам тысяч, студентов рассказывать что-то, да? а рассказать одному человеку, сделать это с вашим партнером, и он что-то сделает за вас. Особенно, если ему будет нравиться идея, он сделает еще по бесплатно. То есть партнеров нет, или нет партнера, а, а, так, есть партнеры Вопрос про студенческие советы. Вы должны сформулировать для себя, кто вам нужен и для чего. Если у вас какой-то проект, например, вы хотите трудоустройство студентов, это очень популярно, да? карьерное ориентирование, многие студенты хотят узнать, как выбрать правильную профессию, как выбрать работодателя, как выбрать название должности, потому что многие работодатели спекулируют с этим. То вы можете просто сформулировать, что вы хотите, что вы ожидаете от партнера, что он будет делать для вас, да? и тогда выходить на него. Потому что пиар-агентство, например, мы, что мы предлагаем студентов, мы предлагаем проходить практику. Да? smm Group сейчас вот наша компания, мы предлагаем фактически обучение, прохождение практики. Потому что smm менеджеров в Украине очень мало. В основном это фрилансеры, они что-то там умеют, у них как-то там это получается, и они пытаются это продавать. Но это очень сложно оценить, это очень сложно действительно продать, потому что мы впервые делаем это качественно. У нас есть конкретные, скажем, механизмы, как это работает. Мы показываем клиенту. Есть ожидаемый результат, за ожидаемые деньги, за ожидаемые сроки. Это самое важное, что это все клиента. Потому что фриланс он скажет вам, может быть, мы попробуем, а вдруг получится. И вот эти вот может быть, а мы попробуем а вдруг получится, для бизнеса не подходит. Потому что ему нужно конкретно за определенные деньги, определенный срок. То же самое касается партнеров. Чем чуть вы сформулируете, когда должен быть появиться партнер, для чего и что он будет делать, как это будет, ну, ваше отношения выстроено, тем легче будет дальше двигаться, да? Нужно, конечно, да. Но у меня свой опыт, я выхожу бизнес-клубом, и через Facebook, в принципе, развитая эта сеть. Ну, это очень мощная сеть, она очень... Да, она когда сама... В клуб мне пришло где-то 15 бизнес-центров иностранных, которые... Заинтересовались. Да, можно. И сейчас на спобе один или два партнера иностранных приезжают каждую неделю. что это то, что заявили, что вы хотите. Сон сам делает. И плюс ко мне как-то неделю тому написал какой друг в Facebook и говорит: ну ты только выставляешь информацию о своих мероприятиях. делай еще что-то. Я говорю, окей каждый день я буду писать что-то, какую-то возможность, которая приходит в клуб. Ну просто. Совершенно верно. Мы сейчас с вами будем всем случаем нет, каждый день одно две выставляю и нет такой, такого запроса, на который бы не было э, ответа. Совершенно верно. Ну, надо... Вы используете возможности просто. Это очень правильно. Потому что вы можете просто сидеть, ничего не делать и думать, боже, какие они все хорошие, они не глядят моими партнерами. Они просто могут не знать то, что вы вообще ищете, и о что вы хотите. Они же тоже сидят и ждут, пока вы к ним обратитесь. Должна быть двухсторонняя связь. Вы должны сначала заявить, что вы хотите. Чем человек, тем лучше. Где искать? Мы, конечно, рекомендуем сначала это LinkedIn, потому что в LinkedIn очень удобный поиск по должностям людей, где они ну, как бы, кто они, да, в какой компании работают, по компании. Кто из вас зарегистрирует LinkedIn? Потому что Facebook часто, ну, хороший процент, хорошо. Кто не зарегистрирован, рекомендую сегодня же вечером зарегистрироваться, Начать с добавления меня, и вы тогда сможете посмотреть, почему добавление меня. Потому что в LinkedIn есть такая штука, некоторые функции ваши, пока у вас не будет друзей, будут закрыты. Вы не можете вступать в группы, вы не можете добавлять других людей, у вас будет запрет. Если вы присоедините меня, у меня очень много друзей, у вас сразу растет рейтинг, вы типа уже модный сразу. И поэтому вы можете использовать для того, чтобы зайти. Причем у меня вы можете в профиль посмотреть в группы, Наша группа это больше группы для бизнеса. Мы создаем там все для клиентов. Просто можете представить, например, украинские группы, какие там есть. Там а, больше. Да, 50 групп 50 групп, да. Но здесь вопрос приоритетности. Да? Может, вам 50 групп и хватит. Ну, то есть для да, меня это. мало, потому что у нас много профилей, у нас в каждом профиле 50 групп. Но вы присоединитесь к потом, если у вас какая-то тема будет интересна, мы можем вас да? Мы можем вас присоединить к другим группам. Потому что мы... А я там в такие группы, какие просто, группы, которые имеют отношение к шоу А вы просто набираете Вита Кравчук и в присоединитесь. Вы тогда там зарегистрируетесь, вам идет подтверждение на почту. Вы подтвердите свой электронный адрес, введете пароль, введете все свои данные, потому что все нужно писать фамилию, имя, фотографию, ну, стандартный должность. И потом вы ищете друзей, там справа в такой почте есть поиск друзей. Вы будете там Вита Кравчук присоединить, я всех присоединю. То, что вы должны выйти ко мне в профиль, смотрите, как у меня что сюда это и будет я это что-то смотрите. Да? А, профессиональные сети. Профессиональные сети в Украине сейчас был профил когда-то, Это такой как бы ну, прототип профессиональной сети. Не совсем профессиональная сеть, к сожалению. И у нас мы сейчас создаем, как я уже говорила, Мечал Украина, Ивентер Украина, другие профессиональные сети. Они очень узкие, битвы. Там очень легко искать партнеров, потому что вы приходите, вы сразу знаете, кто эти люди. И вы сразу можете понять, чем они могут вам помочь начал провести конференцию, потому что у них есть огромные возможности по кейтерингу, по свету, по звуку, по почему угодно. Им нужен, например, пиар, да? а у вас классная организация, большая, вы для студентов это делаете, много людей Или, например, вы делаете какой-то бизнес, например, вот сегодня, например, сегодня могут быть здесь еще кейтеринговый партнер. Но тут вопрос э, вашей фантазии, то есть, что вы еще такое можете придумать, чтобы можно было использовать для вас, с точки зрения партнера. Для него это не сложно, для вас полезно. Поэтому вот эти сети профессиональные, то, что мы делаем, мы фактически структурируем различные отрасли. То есть мы создаем отдельную сеть, где нужно одной отрасли. Да, вопрос? Хорошо. Ну и Facebook. А в Facebook почему сложнее? Потому что там нет поиска по должности человека. Вы можете искать это по своим друзьям, по группам. Конечно, это ну, можно, то есть ничего невозможного нет, но в LinkedIn гораздо проще. Вы когда попробуете, вы увидите разницу. Единственное, может быть, недостаток LinkedIn, на английском языке. К сожалению, он не русифицирован, но там да, очень простое меню пользовательское, оно похоже на все остальные стандартные сети. Там добавить друзья, редактировать профиль, то есть они все вот эти кнопочки одинаковые, разница только то, что на английском языке. Поэтому если не нужно бояться, попробуйте. А, а то, что касается вот, поиска в LinkedIn, то, что я говорила. Очень удобный поиск по профессионалам. Вы можете найти маркетинг директоров, чат директоров Любую позицию, причем вы можете сортировать, что у вас интересуют определенные облик, даже отрасли. Это могут быть маркетинговые директора, например, из компании, там, продаж, да, или могут быть пакеты директора, FMCG, ну и так далее. То есть вы можете даже отрасли выбрать. Это очень важно, это очень экономит время. То есть вам нужно сидеть там два часа и что-то там искать. То же самое по группам. Очень удобный поиск по группам. Вы когда зайдете, зарегистрируетесь, если присоедините мой профиль, увидите мои группы. То есть вы можете к ним сразу присоединяться. Но также справа окошко есть поиск по группам. И так, если вы набираете какую-то отрасль, у вас выскакивают все группы автоматически, которые это ключевое слово, у них есть и чар, или просто Украина. Кстати, в Украине не так много групп, поэтому у вас есть еще шанс создать вот свою группу и сделать ее монополистом. Потому что украинский рынок он так медленно-медленно развивается. Фейсбук быстрее развивается. То есть нам можно развивать LinkedIn. то что касается да, Фейсбука и LinkedIn, эти. Эти, если их сравнивать, эти две социальные сети, они разные они э, имеют уже разные возможности для вас, для ваших партнеров, для ваших проектов. Фейсбук э, Facebook это больше, конечно, пользователей в Украине. Группа это спам. Не дай бог вам создать группу, присоединить для меня. Кошмар, я вас спамлю тоже. Шучу. Нет, нет, конечно, нет. Но вы должны понимать, что если вы присоединяете человека, друзья, а потом вы видите, ага, дружит, ура, сейчас я еще в группу его добавлю, да, пусть он получает все то, что я делаю, что так интересно. Интересно вам, сюда, честно, не всегда интересно ему. Прежде чем добавлять человека в группу в Facebook, спросите. Потому что LinkedIn спалит, но не так сильно. В LinkedIn есть такая волшебная галочка в группе, где вы можете написать не хочу получать сообщения» или Как часто хочу получать. Можно получать раз в день, можно получать раз в неделю, можно получать раз в месяц. В Facebook этой функции нет. Если вас добавили в группу, вы получаете все то, что в этой группе происходит. Причем получаете с периодичностью 5 минут. Ужас. Вопрос? Yeah. Сколько процентов, вы думаете, украинского бизнеса или компании представлены в Ленкедене? Ну, на данный момент, то, что касается статистики, где-то 300 тысяч зарегистрированных профилей, Процент. но а это в профиле. Ну мне в процентов сложно оценить, потому что... Я думаю, меньше двух. Если а, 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 это я хочу, то где-то 700 и 700. Здесь а, вопрос, вопрос не в процентах. Да. Вот, конечно, есть то же самое там в Фейсбуке, да, связь подрежь, что без нужно оценить нет официальной статистики. Смотрите, да, есть очень много пользователей, которые регистрируют очень много профилей. И вы не можете оценить адекватно, или это разные пользователи, или это один и тот же пользователь, который посылал эту кучу профилей и не пользуется ими. Но статистика будет из этого меняться. Поэтому в LinkedIn очень мало людей в состоянии, состоянии, это действительно факт. Но эти люди, это сильный бизнес-сегмент. Причем бизнес-сегмент обычно это топы. Это топы и директора. Это те люди, которые фактически принимают решение по бюджетам, я думаю, было бы немного иначе. Я бы хотел сказать перед нашим разговором, что в сегменте 1.1.1, может быть, в вашей сфере компании, в сфере финансов, IT, но в реальном сегменте, если говорить о бизнесе, то т.д. Но там есть гипермаркет. У нас был один клиент, который работал с гипермаркетом. Там есть все директора гипермаркетов. Ну а стосовно, стосовно компанії, допустимо, що у бізнесу, так, чи від компанії, які ви згадували, то, саме. Ну, якщо вам не хватить, то вийдіть в нашу сіті векторів. У нас зараз вже 300 векторів в нашій сеті. Це 300 компаній. Це просто спілка всіх івент компаній, чи просто uh, тут? Це сообщество івент компаній. Які між собою просто співпрацюють? Так, там є подрядчики, тобто там є звідущі, всякі банкомати. Ну, не пойду окремые артисты, чешуйте. Да, да, да. И есть именно Ива Тагенс, который всех собирает в кучку, идет праздник. например, их свадьбу, да? Машину взяли у одного, ну, у ну, другого, карету у третьего. Ну, это у вас не явился, да, на Ялте, да. проект. Я вот видите, сегмент, где просто это составляет вашего бизнеса. Потому что вы как то такие, что у вас не может быть конюшни, у вас не может быть музей карет, у вас нужен музей машин поставить. Да? Вы можете себе ручку собрать, у вас есть клиент. Все. Но для этого вам нужно знать, у кого лучше взять эти машины, этих лошадей. Это... Да, это битвы сегмент. Поэтому здесь вопрос даже не в проценте, вопрос в том, то есть вы действительно правы, то, что касается, может быть, есть отрасли, и я с этим соглашусь, там вопрос а, скорее не в самой отрасли, а вопрос в тех людях, которые находятся в этих позициях. Потому что эти люди, они не пользуются социальными сетями. Но я вас уверена, что еще пройдет 5 и люди поменяются. И эти все люди, это мы с вами фактически, да, это новое поколение СИ, которое к И вы будете там. И это будет очень мощный э, бизнес-инструмент. Да? Поэтому цифры цифрами, а возможности не упускайте. Итак, да, значит, в LinkedIn можно искать по группам по должностям и по всему остальному. То, что касается наших социальных сетей. Здесь я даю четыре адреса самых таких наших интересных сетей. У нас есть еще другие. Ища Украина — это социальная сеть hr векторов Если здесь, здесь есть HR-директора, а я видела какие-то базы, что они есть. К сожалению, не смогла познакомиться лично, потому что берегла голос. Сейчас, надеюсь, полчаса поговорю, потом два дня буду получать. Ну и сюда, что это вот стоит. hr э, директора со всей Украины. Мы проводим также офлайн заседания. к сожалению, мы принимаем только чат-директоров, просим понимания. Если вам просто интересно посмотреть, вы можете, когда будете регистрироваться, написать «хочу посмотреть», «был на вот, SMM Camp Levit», да, мы вас впустим в сеть, чтобы вы позвонили, как она работает, потому что вы когда зайдете в сеть, вы сможете там увидеть только главную страницу, потом сеть предлагает вам зарегистрироваться для того, чтобы начать пользоваться всем тем, что она находится. То же самое вот, касается и бендеров. Бизнес библ это для вас. Бизнес People мы все туда понимаем. Это бизнес сегмент, это ваше. Поиск партнера, всякие возможности спонсорства и все остальное. Все эти сети мы развиваем сейчас пока на бесплатной оболочке. Мы взяли линк, что предлагаю сделать вам, если вам интересно создание собственных сетей. У нас есть отдельный блог по этому поводу в SMS School. У нас есть мы создали школу по обучению по SMS. Если вам интересно, мы приглашаем вас на обучение. К сожалению, пока только в Киеве. Но если у вас будет много интереса в альбоме, мы приедем к вам помощи у здесь, да? Для нас важно то, что вы хотите. Вопрос? А деньги сюда присутствуют сети нас... Да, у меня в LinkedIn в профиле все есть. А? Я дала визитки, вам хотела Нет. Но я сейчас еще дальше, там будет, вот так. Переписали? Еще давайте предлагаем вопрос, а потом там контакты мои будут. каким образом вы добавляете производство клуба? Вы добавляете все в Нет, ну, конечно, есть определенное, у меня сейчас уже это будет. Ну, там, мне не хочется сил добавлять, но поскольку вы, например, сегодня здесь, да, если вы напишете там краткую метку, что я был на битке, да, я добавлю, конечно. И я вас добавила после три недели назад, и у меня информация открыта, написано... Я не добавилась, да? Видите? Я объясню, почему я это открою. Потому что есть еще много людей, у которых разные цели. Да? Они там еще работу, они еще что-то делают. Они знают, что я, например, создатель сети HR Украины, они знают, что я меня там 500 HR, которые уже сотрудники. И они пишут, что они еще звонят. Я говорю, понимаете, я открою, может быть, и кучу но через год. Сейчас нет, не нужны сотрудники. Но, к сожалению. Они же хотят устроиться. И мне очень сложно фильтровать. Я думаю, что такая же ситуация выглядит у вас, когда вы ползаете тысячи друзей. Кто эти люди. Очень, я вот, например, была бы благодарна, я возьму, например, Герлина Хлочковская, которая в вот, Microsoft работает. У нее в ее профиле написано, что если вы хотите, давайте чуть-чуть почему. Что вы хотите? Вот сразу, да, вот так прямо раз сразу. и сразу. Я думаю, что ну, нужно написать, потому что люди обижаются, вы добавили мне, вы сейчас там где-то вроде 200 неотвеченных приглашений, потому что я каждый день открываю, смотрю, кто это, я не могу понять, я не могу вспомнить. То есть, если бы я помнила, я бы добавила я <режит> вижу, <служит> да, да, Конечно. В, Конечно. да Поэтому мы вам подражаем. Если вы меня в LinkedIn не добавите, то я точно знаю, что вы были здесь, потому что в LinkedIn я мало кому предлагаю отправлять, да. А в Facebook все добавляют, там очень много людей. Да, Надежда. Скажи, пожалуйста, да. а для я чего ты используешь? Для чего используешь Facebook? Для чего Ну как, красивые фотографии. Почему ты добавляешь сервис? Ну а зачем все мои сыпать? Я же хочу ограниченного пространства, я же хочу личную зону комфорта. А, если ты для этого. Ну да. Поэтому а ты говоришь, что, пожалуйста, если вы не пишите об этом. Да, потому что все-таки, знаете, открытость, она классная, но когда эта открытость как-то управляется. Потому что если эта открытость неуправляемая, у меня есть, я, я же говорю, многие друзья, которые только добавляют в звуки. Я их не знаю, но я смотрю, вроде ничего, как, как вы видите, принимаю, типа, да? он добавляет я могу руку, сейчас память. Я пишу письма, ой, там, Боша, что ж ты делаешь? Ой, ну у нас же такой классный салон, привези к нам встречи. Я я понимаю, что классный салон, но у меня вот есть любимый и я кому уже Не работает. То есть здесь вопрос вашей этики и вашего поведения. То есть если вы, допустим, например, добавите, я всех добавлю, с удовольствием напишите в социал вам уже даже не набор. Она как продолжение этого вопроса. Когда произошел момент, так. когда вы начали таким образом фильтровать? Когда я а стала пить Не, не, не было. было. Не было, потому что там писались только друзья. И скажу честно, что я, я не, не была, была в... ну, так вот публично, я не выступала так часто. Сейчас я выступаю очень часто, связанная и с пиар-агентством, и с основным группой, проводим различные семинары, встречи, очень много людей, очень много контактов. Приходится фильтровать, потому что ваши друзья, они все увидят, что вы меня, видят мой спрос. и говорят, о, давай, да, и начнут присоединяться вопрос мой, то есть я не могу присоединить всех, к сожалению. Я с удовольствием это сделаю, я буду понимать, зачем это вы вам. Могу ли быть я вам полезна, или может быть вам лучше что-то такое сразу сделать, ну как бы и все. Там всего 5 тысяч друзей, у меня же что-то 2700. А если просто закончится, понимаете? Каким ценам будет никто это на биоэкстанции и как социальный социальный А там вы когда зайдете регистрироваться, вы заполняете данные фамилию, компанию должность и электронный адрес и мобильный телефон. Это требование для всех, и наши все социальные сети, они все такие ну, ну, как бы настоящие. То есть там настоящие люди с настоящими фамилиями, с настоящими должностями. Конечно, мы допускаем, что процентов 5, возможно, там, ну, что-то вруб. Да? Но если им так удобно, пусть мы, мы все равно видим, что происходит и что они будут, на самом деле делают в сети. Мы видим, как вы звали, как вы пишете сообщения, как вы рассылаете, да, что вы там еще делаете. Это ну, такой немножко детский сад, потому что мы за всем этим наблюдаем. Люди думают, что мы не знаем, да, да они вот спали, что делают. Знаем, блокируем, исключаем можно зарегистрироваться там? Если вы, например, в HR время также вы директор, вы зарегистрируетесь. Если вы окажете, что вы не HR директор, вы начнете с там для какие то тренинги, и вас встречат. А еще пустые смертные, ну там. Вопрос в том, что зачем это. Ну вам? че, я че именно такой директор, а хочет им статус, так? Я заканчиваю, я заканчиваю.